Всем самоделкиным привет. Столкнулся с такой проблемой на Лада Гранта. Скрип в дверях появился. Грешил на картридже, снимал, все проклеил, все промазал, все почистил. Скрип все равно. Оказалось, вот в этих вот, как их даже называть, замки, не замки. То есть вот эта вот часть болта, здесь смазка кончается, она скрипит об втулку. Вот об эту. Она там металлическая, сверху пластмассовая. Что хочу еще сказать. Это я все смазал. То есть вот здесь вот выработка. Вот здесь вот, видите. Некоторые из-за этой выработки меняют сам болт со втулкой. Ничего менять не надо. Сняли, смазали. И вот эту втулку просто перевернули. То есть она у вас вот так вот стоит. Замок касается вот здесь. А вы просто возьмите ее и переверните. Вот так вот. И все. И то есть она у вас еще послужит. А потом уже, когда здесь будет выработка, поменяйте болт. То есть не стоит тратить лишние деньги. То есть, короче, было вот в этих болтах скрип. Всего из-за этого. Вот. Люфт еще в петлях есть. Вот. Устраняется на вот этот болт. Меняется. Ничего там кулибничать не надо. Просто покупайте болт и меняйте их. И все. Так что делайте.